что это знаю. Все, поехали. Так, Дяха бачит. Чик-чик. Нет. Ну не хочет. Сейчас будет. Где наша звезда эфира? Понял? Нету. Опа, нету. Такое тоже бывает. Это не стало вроде бы. Сейчас будет. Смотрите, какая красота вообще, а? Пошла. Лови давай. Смотрите, какая красота вообще. Везде просто. Овечку сфотографирую. Смотрите, это просто... Это просто что-то нечто. Ну это фотографирую. Давай покажем. Так, берем две икринки, одели. Попытка номер 2. Тык. Раз. Потом что это? Сейчас придет. Не стало. Чего? Оп, есть. Оп, есть. Вот она. Под камень. Под каменка. Отпускаю. Что, тоже маленькая? Не, ну нормальный. Берем тогда. Сейчас берем, все. Хоп, отлично кидаем. Опа. Вон она. Вовчик наш уже. Вот она красавица.